неким царстве, в неким государстве жил-был богатый купец, именитый человек. Много у него было всякого богатства, дорогих товаров заморских, жемчугу, драгоценных каменьев, золотой и серебряной казны. И было у того купца 3 дочери, все 3 красавицы писаные, а меньшая лучше всех. И любил он дочерей своих больше всего своего богатства, жемчугов, драгоценных каменьев, золотой и серебряной казны. Любил он старших дочерей, а меньшую дочь любил больше, потому что она была собой лучше всех и к нему ласковее. Вот и собирается тот купец по своим торговым делам за моря, за 3-9 земель, в 3-9 царство, в 3-10 государство, и говорит он своим любезным дочерям: «Дочери мои милые, дочери мои хорошие, дочери мои пригожие, еду я по своим купецким делам за 3-9 земель, в 3-9 царство, 3-10 государство. И мало ли, много ли времени проезжу, не ведаю, а наказываю я вам жить без меня честно и смирно. И коли вы будете жить без меня честно и смирно, то привезу вам такие гостинцы, каких вы сами захотите. И даю вам сроку думать на 3 дня, и тогда вы мне скажете, каких гостинцев вам хочется». Думали они 3 дня и 3 ночи и пришли к своему родителю, и стал он их спрашивать, каких гостинцев желают. Старшая дочь поклонилась отцу в ноги, да и говорит ему первая: «Государь ты мой, батюшка родимый, не вози ты мне золотой и серебряной парчи, ни мехов черного соболя, ни жемчуга, а привези ты мне золотой венец из каменьев самоцветных, и чтоб был от них такой свет, как от месяца полного, как от солнца красного, и чтоб было от него светло в темную ночь, как среди дня белого». Честной купец призадумался и сказал потом: «Хорошо, дочь моя милая, хорошая и пригожая, привезу я тебе такой венец. Знаю я за морем такого человека, который достанет мне такой венец. А и есть он у одной королевишны заморской, а и спрятан он в кладовой каменной, а и стоит та кладовая в каменной горе глубиной на 3 сажени, за 3 дверьми железными, за 3 замками. Работа будет немалая, да для моей казны супротивного нет». Поклонилась ему в ноги дочь средняя и говорит: «Государь ты мой, батюшка родимый, не вози ты мне золотой и серебряной парчи, ни черных мехов соболя сибирского, ни ожерелья жемчуга, ни золота венца самоцветного, а привези ты мне зеркало из хрусталю восточного, цельного, беспорочного, чтобы, глядя в него, видела я всю красоту поднебесную, и чтоб, смотрясь в него, я не старилась, и красота моя девичья прибавлялась». Призадумался честной купец и, подумав, мало ли, много ли времени, говорит ей таковые слова: «Хорошо, дочь моя милая, хорошая и пригожая, достану я тебе таковое хрустальное зеркало, а есть оно у дочери короля персидского, молодой королевишны, красоты несказанной, неописанной и негаданной. И схоронено то зеркало в терему каменном высоком, и стоит терем на горе каменной, вышина той горы в 300 сажень, за 7 дверьми железными, за 7 замками.
И ведут к тому терему ступеней 3000, и на каждой ступени стоит по воину персидскому и день и ночь с саблею наголо булатною. И ключи от тех дверей железных носит королевишна на поясе. Знаю я за морем такого человека, и достанет он мне таковое зеркало. Потяжели твоя работа, сестренной, да для моей казны супротивного нет. Поклонилась в ноги отцу меньшая дочь и говорит таково слово: «Государь ты мой, батюшка родимый, не вози ты мне золотой и серебряной парчи, ни черных соболей сибирских, ни ожерелья, ни венца самоцветного, ни зеркала хрустального, а привези ты мне аленький цветочек, которого бы не было краше на белом свете». Призадумался честной купец крепче прежнего. Мало ли, много ли времени он думал, да подлинно сказать не могу. Надумавшись, он целует, ласкает, приголубливает свою меньшую дочь любимую и говорит такие слова: «Ну, задала ты мне работу потяжели сестренных. Коли знаешь, что искать, то как не сыскать, а как найти то, чего сам не знаешь? Аленький цветочек нехитро найти, да как же узнать мне, что краше его нет на белом свете? Буду стараться, а на гостинцы не взыщи». И отпустил он дочерей своих хороших, пригожих в терема девичьи. Стал он собираться в путь, в дороженьку, в дальние края заморские. Долго ли, много ли он собирался, я не знаю и не ведаю. Скоро сказка сказывается, не скоро дело делается. Поехал он в путь во дороженьку. Вот ездит честной купец по чужим сторонам заморским, по королевствам невиданным. Продает он свои товары втридорого, покупает чужие втридешево. Он меняет товар на товар и того сходней, со придачей серебра и золота, золотой казной корабли нагружает, да домой посылает. Отыскал он заветный гостиниц для своей старшей дочери, венец с камнями самоцветными, а от них светло в темную ночь, как бы в белый день. Отыскал заветные гостиницы для своей средней дочери, зеркало хрустальное, а в нем видна вся красота поднебесная, и, смотрясь в него, девичья красота не стареется, а прибавляется. Не может он только найти заветного гостинца для меньшой, любимой дочери, аленького цветочка, краше которого не было бы на белом свете. Находил он в садах царских, королевских и султановых много аленьких цветочков такой красоты, что ни в сказке сказать, ни пером написать, да никто ему по руки не дает, что краше того цветка нет на белом свете, да и сам он того не думает. Вот едет он путем дорогою со своими слугами верными, по пескам сыпучим, по лесам дремучим, и откуда ни возьмись, налетели на него разбойники. И, увидя беду неминучую, бросает честной купец свои караваны, богатые со прислугою своей верную, и бежит в темные леса. Пусть де меня растерзают звери лютые, чем попасться мне в руки разбойничьи поганые и доживать свой век в плену во неволе. Бродит он по тому лесу дремучему, ни проездному, ни проходному, и что дальше идет, то дорога
лучше становится, словно деревья перед ним расступаются, а часто кусты раздвигаются. Смотрит назад, руки не просунуть. Смотрит направо, пни да колоды, зайцу косому не проскочить. Смотрит налево, а и хуже того. Дивуется честной купец, думает, не придумает, что с ним за чудо совершается, а сам все идет да идет. У него под ногами дорога торная. Идет он день от утра до вечера, не слышит он реву звериного, ни шипения змеиного, ни крику совиного, ни голоса птичьего. Ровно около него все повымерло. Вот пришла и темная ночь, кругом его хоть глаз выколи, а у него под ногами светлехонько. Вот идет он, почитай, до полуночи, и стал видеть впереди будто зарево. И подумал он, видно, лес горит, так зачем же мне туда идти, на верную смерть неминучую? Поворотил он назад, нельзя идти, направо-налево нельзя идти, сунулся вперед, дорога торная. Дай постою на одном месте, может, зарево пойдет в другую сторону, аль прочь от меня, аль потухнет совсем. Вот и стал он, дожидается, да не тут-то было. Зарево точно к нему навстречу идет, и как будто около него светлее становится. Думал он, думал, и порешил идти вперед. Двух смертей не бывать, а одной не миновать. Пошел купец вперед. Чем дальше идет, тем светлее становится. И стало, почитай, как белый день, а не слышно шуму и треску пожарного. Выходит он под конец на поляну широкую, и посередь той поляны стоит дом не дом, чертог не чертог, а дворец королевской или царской весь в огне, в серебре и золоте, и в каменьях самоцветных весь горит и светит, а огня не видать, ровно солнышко красное, инда тяжело на него глазам смотреть. Все окошки во дворце растворены, и играет в нем музыка согласная, какой никогда он не слыхивал. Входит он на широкий двор, в ворота широкие растворенные, дорога пошла из белого мрамора, а по сторонам бьют фонтаны воды высокие, большие и малые. Входит он во дворец по лестнице, устланной ярко-красным сукном, с оперилами позолоченными. Вошел в горницу, нет никого. В другую, в третью нет никого. В пятую, десятую нет никого. А убранство везде царское, неслыханное и невиданное. Золото, серебро, хрустали восточные, кость слоновая и мамонтовая. Дивится честной купец такому богатству несказанному, а вдвое того, что хозяина нет, не только хозяина, и прислуги нет, а музыка играет несмолкаючи. И подумал он в те поры про себя: все хорошо, да есть нечего. И вырос перед ним стол, убранный, разубранный, в посуде золотой да серебряной. Яства стоят сахарные и питья медвяные. Сел он за стол без сумления, напился, наелся досыта, потому что не ел сутки целые. Кушанье такое, что и сказать нельзя. Того и гляди, что язык проглотишь. Встал он из-за стола, а поклониться некому, и сказать спасибо за хлеб, за соль некому. Не успел он встать да оглянуться, а стола с кушаньем как не бывало, а музыка играет неумолкающая. Дивуется честной купец такому чуду чудному и такому диву дивному. И ходит он по палатам изукрашенным, да любуется, а сам думает, хорошо бы теперь соснуть да всхрапнуть. И видит, стоит перед ним кровать резная из чистого золота на ножках хрустальных, с пологом серебряным, с бахромою и кистями жемчужными. Пуховик на ней, как гора лежит, пуху мягкого лебяжьего. Дивится
Радуется купец такому чуду новому, новому и чудному. Ложится он на высокую кровать, задергивает полог серебряный и видит, что он тонок и мягок, будто шелковый. Стало в палате темно, ровно в сумерки, а музыка играет, будто издали. И подумал он: ах, кабы мне дочерей хоть во сне увидать. И заснул в ту же минуточку. Проснулся купец, а вдруг опомниться не может. Всю ночь видел он во сне дочерей своих любезных, хороших и пригожих. Старшую и среднюю, что они веселым-веселехонькие, а печально одна дочь меньшая, любимая, что у старшей и средней дочери есть женихи богатые, и что сбираются они выйти замуж, не дождавшись его благословения отцовского. Меньшая же дочь любимая, красавица писаная, о женихах и слышать не хочет, покуда не воротится ее родимый батюшка. И стало у него на душе и радостно, и нерадостно. Вот видит он в окна растворенные, что кругом дворца разведены сады диковинные, плодовитые, и цветут цветы красоты неописанной. Захотелось ему по тем садам прогуляться. На деревьях висят плоды спелые, румяные, сами в рот так и просятся, им, да глядя на них, слюнки текут. Цветы цветут распрекрасные, махровые, пахучие, всякими красками расписанные. Ходит честной купец, дивуется на все такие диковинки, глаза у него разбегаются, и вдруг видит он на пригорочке зеленом цветет цветок цвету алого, красоты невиданной и неслыханной, что ни в сказке сказать, ни пером написать. У честного купца дух занимается, подходит он к тому цветку, запах от цветка по всему саду ровно струя бежит. Затряслись и руки, и ноги у купца, и возговорил он голосом радостным: вот аленький цветочек, какого нет краше на белом свете, о каком просила меня дочь меньшая, любимая. И, проговорив таковы слова, он подошел и сорвал аленький цветочек. В ту же минуту безо всяких туч блеснула молния и ударил гром, инда земля зашаталась под ногами, и вырос, как будто из земли перед купцом, зверь не зверь, человек не человек, а так какое-то чудище страшное и мохнатое. И заревел он голосом диким: что ты сделал? Как ты посмел сорвать в моем саду мой заповедный любимый цветок? Я хранил его паче зеницы ока моего, и всякий день утешался на него глядячи. Я хозяин дворца и сада, я принял тебя как дорогого гостя и званого, а ты эдак-то заплатил за мое добро. Знай же свою участь горькую. Умереть тебе за свою вину смертью безвременную. И несчетное число голосов диких со всех сторон завопило: умереть тебе смертью безвременную. У честного купца от страха зуб на зуб не приходил. Он упал на колени перед набольшим хозяином, чудищем мохнатым, и возговорил голосом жалобным:
Ох ты, гой еси, господин честной, зверь лесной, чудо морское, как возвеличать тебя не знаю, не ведаю. Не погуби ты души моей за мою продерзость безвинную, не прикажи меня рубить и казнить, прикажи слово вымолвить. А есть у меня три дочери красавицы хорошие и пригожие. Обещал я им по гостинцу привезть. Старшей дочери самоцветный венец, средней дочери зеркало хрустальное, а меньшой дочери аленький цветочек, какого бы не было краше на белом свете. Ты прости мне, неразумному и глупому, отпусти меня к моим дочерям родимым и подари мне цветочек аленький для гостинца моей меньшой любимой дочери. Заплачу я тебе казны золотой, что потребуешь. Раздался по лесу хохот, словно гром загремел, и возговорит купцу зверь лесной, чудо морское. Не надо мне твоей золотой казны, мне своей девать некуда. Нет тебе от меня никакой милости, и разорвут тебя мои слуги верные на куски, на части мелкие. Есть одно для тебя спасение. Я отпущу тебя домой невредимого, награжу казной несчетную, подарю цветочек аленький, коли дашь ты мне слово честное купецкое, что пришлешь за место себя одну из дочерей своих хороших пригожих. Я обиды ей никакой не сделаю, а ей будет она жить у меня в чести и приволье, как сам ты жил во дворце моем. Стало скучно мне жить одному, и я хочу залучить себе товарища. Так и пал купец на сыру землю, горючими слезами обливается. Больно страшен был лесной зверь, чудо морское. Много времени честной купец убивается и слезами обливается, и возговорит он голосом жалобным: господин честной, зверь лесной, чудо морское, а и как мне быть, коли дочери мои хорошие и пригожие по своей воле не захотят ехать к тебе? Возговорит купцу зверь лесной, чудо морское: не хочу я невольницы. Пусть приедет твоя дочь сюда по любви к тебе, своей волею и хотением. А коли дочери твои не поедут по своей воле и хотению, то сам приезжай, и велю я казнить тебя смертью лютою. А как приехать ко мне, не твоя беда. Дам я тебе перстень с руки моей. Кто не наденет его на правый мизинец, тот очутится там, где пожелает, во единое око мгновения. Срок тебе даю дома пробыть 3 дня и 3 ночи. Думал купец думу крепкую и придумал так: лучше мне с дочерьми повидатися, дать им свое родительское благословение, и коли они избавить меня от смерти не захотят, то приготовиться к смерти и воротиться к лесному зверю, чуду морскому.
Зверь лесной, чудо морское, снял с своей руки золотой перстень и подал его честному купцу. И только честной купец успел надеть его на правый мизинец, как очутился он в воротах своего широкого двора. В ту пору в те же ворота въезжали его караваны богатые с прислугою верную, и привезли они казны и товаров втрое противу прежнего. Поднялся в доме шум и гвалт, повскакали дочери из-за пялиц своих, стали они отца целовать, миловать, разными ласковыми именами называть, и две старшие сестры лебезят пуще меньшей сестры. Видят они, что отец как-то нерадостен, и что есть у него на сердце печаль потаенная. Стали старшие дочери его допрашивать, не потерял ли он своего богатства великого. Меньшая же дочь о богатстве не думает, и говорит она своему родителю: «Мне богатства твои не надобны, богатство – дело наживное, а открой ты мне свое горе сердешнее». И возговорит тогда честной купец своим дочерям родимым, хорошим и пригожим: «Не потерял я своего богатства великого, а нажил казны втрое, вчетверо, а есть у меня другая печаль, и скажу вам об ней завтрашний день, а сегодня будем веселиться». Приказал он принести сундуки дорожные, железом окованные. Доставал он старшей дочери золотой венец, золота аравийского со камнями самоцветными. Достает гостиниц средней дочери зеркало хрусталю восточного. Достает гостиниц меньшой дочери золотой кувшин с цветочком аленьким. Старшие дочери от радости рехнулись, унесли свои гостинцы в терема высокие, и там на просторе ими досыта потешались. Только дочь меньшая, любимая, увидав цветочек аленькой, затряслась вся и заплакала. «Что же, дочь моя милая и любимая, не берешь ты своего цветка желанного?» Взяла дочь меньшая цветочек аленькой, ровно нехотя, целует руки отцовы, а сама плачет горючими слезами. Скоро прибежали дочери старшие, попытали они гостинцы отцовские и не могут опомниться от радости. Тогда сели они за столы дубовые, за скатерти браные, за яства сахарные. Стали есть, пить, прохлаждатися, ласковыми речами утешатися. В вечеру гости понаехали, и стал дом у купца полнёхонек дорогих гостей, сродников, угодников, прихлебателей. Заутро позвал честной купец к себе старшую дочь, рассказал ей все, что с ним приключилось, все от слова до слова, и спросил, хочет ли она избавить его от смерти лютой и поехать жить к зверю лесному, к чуду морскому. Старшая дочь наотрез отказалась и говорит: пусть та дочь и выручает отца, для кого он доставал аленький цветочек. Позвал честной купец к себе другую дочь, среднюю, рассказал ей все, что с ним приключилось, все от слова до слова, и спросил, не хочет ли она избавить его от смерти лютой и поехать жить к зверю лесному, чуду морскому. Средняя дочь наотрез отказалась и говорит: пусть та дочь и выручает отца, для кого он доставал аленький цветочек. Позвал честной купец меньшую дочь и стал ей все рассказывать, все от слова до слова, и не успел кончить своей речи, как стала перед ним на колени дочь меньшая любимая и сказала: благослови меня, государь мой, батюшка родимый, я поеду к зверю лесному, чуду морскому, и стану жить у него. Для меня достал ты аленький цветочек, и мне надо выручить тебя. Залился слезами честной купец, обнял свою меньшую дочь любимую и говорит ей таковые слова:
Дочь моя милая, хорошая, пригожая, меньшая и любимая, да будет над тобою мое благословение родительское, что выручаешь ты своего отца от смерти лютой и по доброй воле своей и хотению идешь на житье противное к страшному зверю лесному, чуду морскому. Будешь жить ты у него во дворце в богатстве и приволье великом, да где тот дворец, никто не знает, не ведает. Не будет нам от тебя ни слуха, ни весточки, а тебе от нас и подавно. И как мне доживать мой горький век, лица твоего не видаючи, ласковых речей твоих не слыхаючи? И возговорит отцу дочь меньшая, любимая: не плачь, не тоскуй, государь мой, батюшка родимый. Житье мое будет богатое, привольное. Зверя лесного, чуда морского я не испугаюсь. Буду служить ему верою и правдою, исполнять его волю господскую. А может, он надо мною и сжалится, может, я и вернусь к тебе. Плачет, рыдает честной купец, таковыми речами не утешается. Прибегают сестры старшие, большая и средняя, подняли плач по всему дому. Вишь, больно им жалко меньшой сестры любимой. А меньшая сестра и виду печального не кажет, не плачет, не охает, и в дальний путь неведомый собирается. И берет с собою цветочек аленькой в кувшине позолоченном. Пришла пора расставаться честному купцу, расставаться с дочерью меньшою любимую. Он целует, милует ее, горючими слезами обливает и кладет на нее благословение свое родительское. Вынимает он перстень зверя лесного, чуда морского из ларца кованного, надевает перстень на правый мизинец меньшой любимой дочери, и не стало ее в ту же минуточку со всеми ее пожитками. Очутилась она во дворце зверя лесного, чуда морского, во палатах высоких каменных, на кровати из резного золота с ножками хрустальными, на пуховике пуха лебяжьего, покрытом золотой комкой. Ровно она и с места не сходила, ровно она целый век тут жила, ровно легла почивать да проснулась. Заиграла музыка согласная, какой отродясь она не слыхивала. Встала она со постели пуховой и видит, что все ее пожитки и цветочек аленький в кувшине позолоченном тут же стоят раскладенные и расставленные на столах зеленых малахита медного, и что в той палате много добра и скарба всякого, есть на чем посидеть, полежать, есть во что приодеться, есть во что посмотреться. Захотелось ей осмотреть весь дворец, и пошла она осматривать все его палаты высокие, и ходила она немало времени, на все диковинки любуючись. Одна палата была краше другой, и все краше того, как рассказывал честной купец, государь ее батюшка родимый. Взяла она из кувшина золоченого любимый цветочек аленькой, сошла она в зеленые сады, и нашла она то место высокое, пригорок муравчатый, на котором сорвал честной купец цветочек аленькой, краше которого нет на белом свете. И вынула она тот аленький цветочек из кувшина золоченого и хотела посадить на место прежнее, но сам он вылетел из рук ее и прирос к стеблю прежнему и расцвел краше прежнего.
Подивилась она такому чуду чудному, диву дивному, порадовалась своему цветочку аленькому, заветному, и пошла назад в палаты свои дворцовые, и в одной из них стоит стол накрыт, и только она подумала, видно, зверь лесной, чудо морское на меня не гневается, и будет он ко мне господин милостивый, как на белой мраморной стене появились словеса огненные. Не господин я твой, а послушный раб. Ты моя госпожа, и все, что тебе пожелается, все, что тебе на ум придет, исполнять я буду с охотою. Прочитала она словеса огненные, и пропали они со стены белой мраморной, как будто их никогда не бывало там. И вспало ей на мысли написать письмо к своему родителю и дать ему о себе весточку. Не успела она о том подумать, и, как видит она, перед нею бумага лежит, золотое перо со чернильницей. Пишет она письмо к своему батюшке родимому и сестрицам своим любезным. Не плачьте обо мне, не горюйте. Я живу во дворце у зверя лесного, чуда морского, как королевишна. Самого его не вижу и не слышу, а пишет он ко мне на стене беломраморной словесами огненными. И знает он все, что у меня на мысли, и в ту же минуту все исполняет. И не хочет он называться господином моим, а меня называет госпожой своей. Не успела она письмо написать и печатью припечатать, как пропало письмо из рук и из глаз ее, словно его тут и не было. Заиграла музыка пуще прежнего, на столе явились яства сахарные, питья медвяные, вся посуда золота червонного. Села она за стол веселехонько, хотя сроду не обедала одна одинешенька. Ела она, пила, прохлаждалась, музыкою забавлялась. После обеда, накушавшись, она опочивать легла. Заиграла музыка потише и подальше, по той причине, чтобы ей спать не мешать. После сна встала она веселешенькая и пошла опять гулять по садам зеленым, потому что не успела она до обеда обходить и половины их, наглядеться на все диковинки. Все деревья, кусты и цветы перед ней преклонялись, а спелые плоды, груши, персики и наливные яблочки сами в рот лезли. Походив время немалое, почитай, вплоть до вечера, воротилась она во свои палаты высокие, и видит она, стол накрыт, и на столе яства стоят все отменные. После ужина вошла она в ту палату беломраморную, где читала она на стене словеса огненные, и видит она на той же стене опять такие же словеса огненные. Довольна ли госпожа моя своими садами и палатами, угощением и прислугою? И возговорила голосом радостным молодая дочь купецкая, красавица писаная. Не зови ты меня госпожой своей, а будь ты всегда, мой добрый господин, ласковый и милостивый. Я из воли твоей никогда не выступлю. Благодарствую тебя за все твое угощение. Лучше твоих палат высоких и твоих зеленых садов не найти на белом свете. Я от такого дива еще в себя не приду, только боюсь я почивать одна. Во всех твоих палатах высоких нет ни души человеческой.
Появились на стене словеса огненные. «Не бойся, моя госпожа прекрасная, не будешь ты почивать одна. Дожидается тебя твоя девушка сенная, верная и любимая. И много в палатах душ человеческих, а только ты их не видишь и не слышишь. И все они вместе со мною берегут тебя и день, и ночь. Не дадим мы на тебя ветру подуть, не дадим и пылинки сесть». И пошла почивать в опочивальню свою молодая дочь купецкая, красавица писаная. И видит, стоит у кровати ее девушка, сенная, верная и любимая. И стоит она чуть от страха жива. И обрадовалась она госпоже своей, и целует ее руки белые, обнимает ее ноги резвые. Госпожа была ей так же рада, принялась ее расспрашивать про батюшку родимого, про сестриц своих старших и про всю свою прислугу девичью. После того принялась сама рассказывать, что с нею в это время приключилось. Так и не спали они до белой зари. Так и стала жить да поживать молодая дочь купецкая, красавица писаная. И стала она рукоделиями заниматься, рукоделиями девичьими. Стала посылать подарки батюшке родимому, а и подарила своему хозяину ласковому, а и тому лесному зверю чуду морскому. А и стала она день ото дня чаще ходить в залу беломраморную, говорить речи ласковые своему хозяину милостивому и читать на стене его ответы и приветы словесами огненными. Мало ли, много ли тому времени прошло, скоро сказка сказывается, не скоро дело делается, стала привыкать к своему житью-бытию молодая дочь купецкая, красавица писаная. Ничему она уже не дивуется, ничего не пугается, служат ей слуги невидимые, все ее повеления исполняют. И возлюбляла она своего господина милостивого день ото дня. И видела она, что недаром он зовет ее госпожой своей, и что любит он ее пуще самого себя. И захотелось ей его голоса послушать, захотелось с ним разговор повести, не ходя в палату беломраморную, не читая словесов огненных. Стала она его о том молить и просить, да зверь лесной чудо морское не скоро на ее просьбу соглашается, испугать ее своим голосом опасается. Упросила, умолила она своего хозяина ласкового, и не мог он ей супротивным быть, и написал он ей в последний раз на стене беломраморной словесами огненными: «Приходи сегодня во зеленый сад, сядь во свою беседку любимую, листьями, ветками, цветами заплетенную, и скажи так: говори со мной, мой верный раб». И мало спустя времечко побежала молодая дочь купецкая, красавица писаная, во сады зеленые, входила во беседку свою любимую и говорит таковые слова: «Не бойся ты, господин мой добрый, ласковый, испугать меня своим голосом. После всех твоих милостей не убоюся я и рева звериного. Говори со мной, не опасаючись». И услышала она, ровно кто вздохнул за беседкою, и раздался голос страшный, дикий, язычный, хриплый и сиплый, да и то говорил он еще вполголоса. Вздрогнула сначала молодая дочь купецкая, красавица писаная, услыхав голос зверя лесного, чуда морского, только со страхом своим
совладала, и виду, что испугалась, не показала, и скоро слова его ласковые и приветливые, речи умные и разумные, стала слушать она и заслушалась, и стало у ней на сердце радостно. С той поры, с того времечка пошли у них разговоры, почитай, целый день. Прошло мало ли, много ли времени, скоро сказка сказывается, не скоро дело делается. Захотелось молодой дочери купецкой, красавицы писаной, увидеть своими глазами зверя лесного, чуда морского. И стала она его о том просить и молить. Долго он на то не соглашается, испугать ее опасается. Да и был он такое страшилище, что ни в сказке сказать, ни пером написать. Не только люди, звери дикие его завсегда устрашались и в свои берлоги разбегались. И говорит зверь лесной, чудо морское, таковые слова: «Не проси, не моли ты меня, госпожа моя распрекрасная, красавица ненаглядная, чтобы показал я тебе свое лицо противное, свое тело безобразное. К голосу моему попривыкла ты. Мы живем с тобой в дружбе, согласии, друг с другом, почитай, не разлучаемся, и любишь ты меня за мою любовь к тебе несказанную. А увиди меня страшного и противного, возненавидишь ты меня несчастного, прогонишь ты меня с глаз долой, а в разлуке с тобой я умру с тоски». Не слушала таких речей молодая купецкая дочь, красавица писаная, и стала молить пуще прежнего, и говорит ему таковые слова: «Если ты стар человек, будь мне дедушка, если середович, будь мне дядюшка, если ж молод ты, будь мне названный брат, и поколь я жива, будь мне сердечный друг». Долго, долго лесной зверь, чудо морское, не поддавался на такие слова, да не мог просьбам и слезам своей красавицы супротивным быть, и говорит ей таково слово: «Не могу я тебе супротивным быть по той причине, что люблю тебя пуще самого себя. Исполню я твое желание, хотя знаю, что погублю мое счастье и умру смертью безвременной. Приходи во зеленый сад в сумерки серые, когда сядет за лес солнышко красное, и скажи: покажись мне, верный друг, и покажу я тебе свое лицо противное, свое тело безобразное. А коли станет невмоготу тебе больше у меня оставаться, не хочу я твоей неволи и муки вечной, ты найдешь в опочивальне своей у себя под подушкою мой золот перстень, надень его на правый мизинец, и очутишься ты у батюшки родимого, и ничего обо мне николи не услышишь». Не убоялась, не устрашилась, крепко на себя понадеялась молодая дочь купецкая, красавица писаная. В те поры, не мешкая ни минуточки, пошла она во зеленый сад дожидатися часу урочного. И когда пришли сумерки серые, опустилось за лес солнышко красное, проговорила она: «Покажись мне, мой верный друг». И показался ей издали зверь лесной, чудо морское. Он прошел только поперек дороги и пропал в частых кустах. И не взвидела свету молодая дочь купецкая, красавица писаная. Всплеснула руками белыми, закричала истошным голосом и упала на дорогу без памяти.
Полежала долго ли, мало ли времени, слышит, плачет кто-то возле нее, горючими слезами обливается. И стало ей жалко и совестно, и совладала она со своим страхом великим и со своим сердцем робким девичьим, и заговорила она голосом твердым: «Нет, не бойся ничего, мой господин добрый и ласковый, не испугаюсь я больше твоего вида страшного, не разлучусь я с тобой, не забуду твоих милостей». На другой день увидала она зверя лесного, чудо морское при свете солнышка красного, и хотя сначала, разглядя его, испугалась, а виду не показала, и скоро страх ее совсем прошел. Вот однажды захотелось купецкой дочери красавицы навестить отца и сестер своих. В положенный час воротиться должна была, а сестры задумали дело хитрое и недоброе. Взяли они да все часы в доме целым часом назад переставили. И когда пришел настоящий час, стало у молодой купецкой дочери сердце болеть и щемить, ровно стало что-нибудь подмывать ее. А сестры с ней разговаривают, о том о сём расспрашивают, позадерживают. Однако сердце ее не вытерпело, простилась дочь меньшая, любимая, красавица писаная, со честным купцом, батюшкой родимым, приняла от него благословение родительское, простилась с сестрами старшими и, не дождавшись единой минуточки до часа урочного, надела золот перстень на правый мизинец и очутилась во дворце белокаменном, в палатах зверя лесного, чуда морского, и, дивуючись, что он ее не встречает, закричала она громким голосом: «Где же ты, мой добрый господин, мой верный друг? Что же ты меня не встречаешь? Я воротилась раньше срока назначенного, целым часом со минуточкой». Ни ответа, ни привета не было. Тишина стояла мертвая. Дрогнуло сердечко у купецкой дочери. Почуяла она нечто недоброе. Побежала она на пригорок муравчатый, где рос, красовался ее любимый цветочек аленький. И видит она, что лесной зверь, чудо морское, на пригорке, обхватив аленький цветочек своими лапами безобразными, бездыханен, мертв лежит. Помутились ее очи ясные, подкосились ноги резвые, пала она на колени, обняла руками белыми голову своего господина доброго и завопила истошным голосом: «Ты встань, пробудись, мой сердечный друг, я люблю тебя, как жениха желанного». И только таковы слова она вымолвила, как заблестели молнии со всех сторон. Затряслась земля от грома великого, ударила громова стрела в пригорок муравчатый, и упала без памяти молодая дочь купецкая, красавица писаная. Много ли, мало ли времени она лежала без памяти, не ведаю. Только очнувшись, видит она себя во палате высокой беломраморной, и обнимает ее принц молодой, красавец писаный. Перед ним стоит отец с сестрами, а кругом на коленях стоит свита великая. И возговорит к ней молодой принц, красавец писаный: «Полюбила ты меня, красавица ненаглядная, в образе чудища безобразного, за мою душу добрую и любовь к тебе. Полюби же меня теперь в образе человеческом, будь моей невестой желанною».
Злая волшебница прогневалась на моего родителя покойного, короля славного и могучего, украла меня еще малолетнего и сатанинским колдовством своим, силой нечистою, обратила меня в чудище страшное и наложила таковое заклятие, чтобы жить мне в таковом виде безобразном, пока найдется красная девица, какого бы роду и званию ни была она, и полюбит меня. И тогда колдовство все покончится, и стану я опять по-прежнему человеком молодым и пригожим. Ты одна полюбила меня, чудище противное и безобразное, за мою душу добрую, за любовь мою к тебе несказанную. Тогда все тому подивились, свита до земли поклонилась. Честной купец дал свое благословение дочери меньшой любимой и молодому принцу, королевичу. И поздравили жениха с невестою сестры старшие завистные и все слуги верные, бояре великие и кавалеры ратные. И немало немедля принялись все веселым пирком, да за свадебку, и стали жить да поживать, добра наживать. Я сам там был, пиво, мед пил, по усам текло, да в рот не попало.